241-й день независимости празднуют сегодня в Соединенных Штатах. В эти минуты в центре крупных городов проходят парады. В Вашингтоне десятки тысяч человек вышли на улицы. Американцы сейчас не очень-то и помнят историю. Каждый четвертый не может сказать толком, от кого страна получила независимость. Но праздник этот все очень любят, называют его просто 4 июля и считают днем рождения Соединенных Штатов. Independent Day принято проводить вне дома, съездить в столицу или просто на природу, сходить на парад, а вечером на салют. Власти, опасаясь терактов, вывели на улицы огромное количество полиции, но пока все проходит мирно. Более того, праздник на время утихомирил и политические страсти. Американцы по традиции разодеты в красно-сине-белые цвета флага, но в этот день на улицах нет ни символики сторонников Трампа, ни агитации против него.